Милый мой, радость жизни моей За отчизну уходим в поход. Милый мой, солнце жизни моей Сердце друга с собой несет. Я расстанусь с любимым моим Нелегко провожать на войну Пусть в бою он пройдет невредим И в родную придет в страну Весть о том, что я жду и люблю Я джигиту пошлю своему Весть о том, что я жду и люблю подарков дороже. Муса Джали, 1906-1944 годы жизни. Татарский поэт. 38 лет от Инхрони. Работал в детских и взрослых газетах и журналах Казани и Москвы. В 1941 году призвали в Красную Армию. Воевал на Ленинградском и Волковском фронтах. Он корреспондентом газеты «Отвага». В 1942 году каменный езды на фронт писал за ней дочь. Я не боюсь смерти, это не пустая фраза. Когда мы говорим, что мы смерть презираем, это на самом деле так. Не жизнь после смерти, сознание, память на Если я при жизни делаю что-то важное, бессмертное, то этим я заслужу эту другую жизнь. Жизнь после смерти. Цифра жизни в этом и заключается. Жить так, чтобы после жизни не умирать. В июне 1942 года был ранен, попал в плен. Вступил в созданный немцами союз «Идеал Урал». Для борьбы с врагом организовал подпольную группу. Устраивал побеги военнопленных, восстание. В августе 1943 года Гестапо арестовала Жалиля и большинство школы. Подпольных... Привезем в Берлин участие в подпольной организации был казнен на 25 августа 1944 года в тюрьме Плетцензен в Берлине. В 1946 году в Советском Союзе было заведено разыскное дело на Мусу. Он обвинялся в изменении Родине и пособничестве науки. В апреле 1947 года имя Мусы Джалиля было внесено в список особо опасных преступников. А в 1946 году появилось несколько тетрадей со, стихов, со стихами, усы Джалили из Моабитской тюрьмы. Поэт знал, что его и его товарищи тогда казнят, и велел передать свои стихи на родину. Моабитская тетрадь попала в руки Константина Симонову, который доказал патриотическую деятельность поэта. Муса Джалин был реабилитирован. В 1956 году он стал э, героем Советского Союза, а в 1957 году ему присвоили название лауреат Ленинской премии. Посмертно. Моабитский цикл две тетради величиной с ладошку ребенка, 92 стихотворения и два отрывка, 20 стихотворений, повторяющихся и в одной и в другой тетради. Наверное, не самые важные. На последней странице первой тетради записано. Другу, который умеет читать по-татарски, прочтет эту тетрадь. Эти слова написал знаменитый татарский писатель Мусай <как> Он в 1942 году воевал на фронте, был взят в плен. Предыдущий испытал все ужасы, Прошел сорок смертей, затем перевезен в Берлин. Его присудят к смертной казни. Он умрет. Но у него останется 116 стихов, написанных в плену и заточении. Он беспокоится за ним. Если эта тетрадь попадет в твои руки, аккуратно, внимательно перепиши их на берег, сбереги их и после войны сообщи в Казани. Выпусти их все, как стихи погибшего поэта татарского народа. Таково мое завещание. Мусад Валик, 1943 год. На обороте список арестованных вместе с ним 12 человек. Затем он провел жирную черту и приписал фамилию, выдавшую его подпольную организацию. Вторая тетрадь, тоньше Всего 33 стихотворения, после надо. Пленой в с сентября 1942 по ноябрь 1943. Написал 125 стихотворений и одну поэму. Но куда писать? Умирает вместе со мной. Одно из выживших, стих... стихотворений из самых известных варварств. Они с детьми погнали матерей я заставили, а сами они стояли, кучка дикарей, и хриплыми смеялись голосами. У края бездны быстрее из сильных женщин, худеньких ребят. Пришел хмельной майор и медными глазами окинул обреченных. Мутный дождь увидел из две соседних ночи. И на полях одетых в глору, и тучи опустились над землей, друг друга с бешенством гоня. Нет, я не забуду дня, я не забуду никогда, веки. Я видел, плакали, как дети реки, И с яростью рыдала мать земля. Своими видел я глазами, Как солнце, скорбное, омытая слезами, Сквозь тучи мрачные, сквозь тучи вышла на поля. Последний раз детей поцеловала, последний раз. Шумел осенний лес, казалось, что сейчас он обезумел. Дневно кушевала его листва, Сгущалась э мгла вокруг. Я слышал, мощный дуб свалился вдруг. Он падал, сдавая вздох тяжелый. Детей внезапно хватило испуг. Прижавшись, прижав к матерям, цепляясь за подолы, и выстрела раздался резкий звук, прервав проклятие, что, вы, э, что у женщины одной, ребенок, крючукан больной. Головку спрятал в складках платья. Еще не старый женщин. Она смотрела и в Как-то все помню прячь, мамочка, меня не надо умирать. Он плачет и как лист держать не может дрожи. Дитя, что ей всего дороже, нагнувшись, подняла двумя руками мать. Я, мама, жить хочу, не надо, мама. Пусти меня, пусти. Чего ты ждешь? И хочет вырваться из рук ребенка. И страшен плачет голос тонок, и в сердце он вонзается, как нож. Не бойся, мальчик мой, сейчас вдохнешь ты больно. Закрой глаза, но голову не прячь, чтоб тебя живым не закопал палач. Терпи, сынок, терпи, сейчас не будет больно. И он закрыл глаза. И залила кровь по шее ленты красной, извиваясь. Две жизни на землю падают, сливаясь. Две жизни и одна любовь. Гром грянул, ветер свистнул в тучу. Заплакала земля в тоске глухой. О, сколько слез горячих и горючих! Земля моя, скажи мне, что с тобой? Ты часто горе видела ведь скоро. Ты миллионы лет свела для нас. Но испытала ты хотя бы раз такой позор, и в Страна моя, враги тебе грозят. Но выше подними велика правду с нами. мой его земли кровавыми слезами, и пусть его лучи пронзай. Пусть уничтожит беспощадно тех варваров, тех дикарей, что кровь детей глотают жадный, кровь наших детей.